день. Сегодня второй день моего похода. Вчера я ходил, ставил баночку под березовый сок. Сегодня иду проверять. Вчера со мной в компании была собака Тошка, бегала. Сегодня другая, соседская, привязалась ко мне. Иду с ней. Мира. Нет. Найди. На, Мира. Вот, Мирка бежит, собачка. Пойдем гулять. Все, идем. Тем же маршрутом идем, что и вчера. По железной дороге, которая идет в сторону Лапшанги. Сегодня чистый четверг. И вот смотрите, какая верба растет. Красивая. Набухли почки. Цветет. Вот такие кустики. Да и вообще в лесу красота. Птички поют. Вот, друзья, почти пришли. Вышли на то место, где вчера нашел чагу. Сейчас будем добывать. Собственно, нам и хватит. Вот 3 кусочка чаги. Угу. Такой кусочек чаги. Вот такой кусочек чаги. Вот это коричневая, самая ценная вещь. Это вот черненькую надо все вот обскорябывать и варить чай. Так вот. Вот так. Ну и вот, друзья, вчера мы вот ставили баночку под сок. Вот сколько она бежала за ночь. Уже плохо бежит. Еле-еле. Так что вот.
разваливать. Вот. Пионерский нам не нужен костер. Чаек. Водочку. Отворим. Кружечка. Оп. Берем. Снимаем. Так вот. О, чаек заварился. Ой, блин, фу. Иди, а то обожгу и тебя еще. Тоже чаю захотела, а? Бандитка. Вот такие у меня помощники. Хулиганы. Блин, вынос не дала как. Зараза такая. Ладно. Чаечку попьем. Ты смотри на нее. Разбаловалась. Разве так можно баловать? А, подруга? Ну, подруга у меня. Хороший чаек. Вкуснотища. Очень здорово. Мира. Мира, нельзя. Зачем ломаешь дерево? Хулиганка. Ну, ты хулиганка какая. Ставь. Аккуратненько. Не прокинь. Не хулиганка. Так, ну вот, друзья, будем снимать сок наш. Бутылочку. Бутылочка у нас набралась. Так что сок бежит еле-еле. Вот. Возьмем палочку. Маленечко заострим ее, кончичек, чуток. Так вот. Так вот. Делаем, короче, вот такой мы. Трубочку вытаскиваем и вставляем сюда вот эту штучку. И аккуратненько забиваем, чтобы сок у нас не бежал. И все, таким образом у нас у березки минимальные повреждения. Спасибо, березка, за сок.
Прием еще на будущий год.